В связи с ненормативным состоянием входом в подъезд домоуправляющей компании было выдано предписание. Козырек находился в аварийном состоянии, штукатурно-окрасочный слой входной группы отслаивался, на поверхности крыльца были выбоины. Как мы сейчас видим, нарушения все устранены. В случае неисполнения предписания домоуправляющей компании грозил бы штраф от 200 до 300 тысяч рублей. Стоит отметить, что домоуправляющая компания без замечаний отремонтировала входную группу из соседнего подъезда.